Отделение почтовой связи 21 века официально открыто, соответственно, готово принять своих первых посетителей. Впрочем, гости сегодня пришли самые высокие. Среди них и директор макрорегиона Северный Кавказ Сергей Муратов. Он первым поздравил жителей с открытием такого важного объекта. Мы все время смотрим для того, чтобы наши люди чувствовали себя крепкими, сильными. Для этого строятся абсолютно новые здания, абсолютно новые сооружения. А флагманом всегда у нас являлась почта. Поэтому в добрый путь, чтобы наше новое отделение, оно и приятное, и красивое, и сюда будут приходить люди. Это не только лучшая связь, это рабочие места. Более 500 человек работают в системе. И сегодня мы говорили, что занимает первое место по этому подразделению Минпочта Ингушетии. Поэтому еще спасибо надо сказать и Почте России, и исполнительной власти республики за эту совместную связь, работу, чтобы наши пожилые люди, я смотрю, и пандус сделан хорошо, все для людей. Еще раз поздравления от главы республики и успеха в работе, в добрый путь. Современный высокотехнологичный сервис обслуживания без долгого ожидания и с максимальным комфортом для клиента – это то, что предлагает Почта России. Теперь такой формат доступен для 4501 абонента. Это почтовые службы, в числе которых 244 пенсионера. Получить пенсию или оплатить коммунальные счета они могут в самых комфортных условиях. Тут уютно, прекрасно и работать, и люди, клиенты, которые приходят, будут себя чувствовать нормально. А то у нас это старое здание было очень ветхое, и на самом деле она стояла почти на проезжей части. И создавали аварийные ситуации по дороге, когда видимости никакой не было. Поэтому это большое дело для нас, для моих односельчан. У нас сегодня два праздника к Новому году. Первый, такую красивую здание, Почта России нам подарили, построили. Второй, освободили территорию мечети. Почта полностью соответствует всем современным требованиям и задает совершенно новый стандарт качества оказания услуг. В отличие от старой, здесь даже дышится свободнее, признается Зарема Евлоева. В почтовой службе она всего 3 года. И все это время она провела в маленьком помещении, совсем непригодном для полноценного обслуживания. И только сейчас мы понимаем, действительно, в каких условиях мы работали тогда. Сейчас у нас все здесь удобно, уютно, все под рукой, обслуживать людей удобно, свободно здесь. Несомненно, для местных жителей, ежедневно пользующихся различными услугами почты, это также большой подарок. Михаил Булгучев, например, уже воспользовался услугами нового отделения. Оценить все достоинства обновления смогли и гости мероприятия. Им продемонстрировали все возможности почтового отделения, делающие обслуживание клиентов максимально удобным. Впрочем, похвастаться такими условиями могут и работники Газиюртовского ОПС. Здесь также перерезали красную нить, открывая новое отделение почты. Почта оснащена специализированным окном для оформления услуг, зоной самообслуживания для заполнения клиентами бланок, оформления посылок и просмотра содержимого корреспонденции. Стандарт качества, который, как отметил первый заместитель председателя правительства Михаил Илезов, необходим для удобства как самих почтовых работников, так и абонентов. Их словом, здесь насчитывается свыше 3000 человек. Сейчас развитие отношений почтовых, именно посылок, сильно идет развитие и других направлений. Поэтому очень важно, чтобы почтовое отделение было самым современным, качественным, чтобы люди, которые приходят сюда, чувствовали этот уют, чтобы сотрудники, которые здесь работают, тоже для них были созданы все условия для работы. Да, дарките Бог. Работать мы настроены. Последние годы у нас очень активно развивается отделение почтовой связи в плане строительства из
54 отделений почтовой связи. Сегодня мы открываем 47 отделение почтовой связи. Ну вот еще Волхостав еще. Алхастав сегодня открыли мое 46 отделение, а это у нас сегодня 47 отделение почтовой связи. И достраиваем еще Стрельцовские 2 отделения еще почтовой связи. Таким образом мы планируем в 2020 году полностью завершить все работы, связанные со строительством отделения, новых отделений и реконструкцией старых отделений почтовой связи. То есть для коллектива будут самые соответствующие условия для труда. Благодаря современному оборудованию операторы почтовой связи могут предоставить клиентам полный перечень почтовых, коммерческих и финансовых услуг. Также на территории отделения открыто окно Почта-банк. Все выплаты, там, переводы электронные. Обслуживать все успеваем. Вовремя доставляем корреспонденцию, почту, пенсию. Пожалуй, больше всех новому зданию рад Алихан Исмаилов. Мужчина 25 лет проработал в прежней почте, которая раньше стояла на этом же месте. Он отлично помнит, в каких условиях им приходилось работать. Я все время ждал этого момента. Не было. Я в стесненных местах работал. Помещений не было. Вот так, самый приятный момент вот в этот момент. Здесь все почти ходят, все. У нас любимое место почта. Но сейчас нам еще построили в этом году Дом культуры, построили, строится школа на 720 мест. Планируется еще детсад, но у нас для нашего населения это большой подарок. Сегодня клиентов в новом отделении мало, а потому сотрудники управления могут спокойно отдыхать, а уже завтра с новыми силами почтовики приступят к своей работе. Шардат Кулхоева, Джамилял Тамасханов, Новости 24.